не надо так сразу расстраиваться знаешь, чем отличается грустный байкер от веселого? у веселого все тупо портят итак, дорогие друзья, вновь старт русская металлика против СС и вот здесь на старте, конечно, Олег уже явно уйдет в преимущество вот у Олег. хороший отрыв, поворот проходит ровно но он на прямой все-таки